Когда и в каких ситуациях надо включать мощный выхлоп? Первое. Когда зарубился с кем-то на светофоре. Второе. Если увидел красивую девушку и обязательно нужно впечатлить ее своим звуком. Третье. Если ты совсем сумасшедший и готов нарушить закон тишины после 11 вечера. Но не забывай, отключать, когда проезжаешь мимо сотрудников ГАИ. Что ты думал, в сказку попал? Хуй тебе, блядь! Не благодари за совет. Пиши в комментарии выхлоп, и одному счастливчику мы сделаем его бесплатно. С вами был Юра, Выхлоп Эксперт. Пока!